Всем привет, с вами Ольга и вы на канале Best Рукоделия. Сегодня мы с вами сделаем объемные нарядные бантики из лент своими руками. Для начала берем репсовую ленту 4 см шириной и отрезаем два отрезка по 18 см, из которых шьем простой бант. Складываем отрезок пополам, намечая линию середины, приводим к ней оба края и прошиваем. Так поступаем и со вторым отрезком. Далее тянем за нить, придерживая ленту пальцем. Попутно расправляем ленту, если есть такая необходимость. Нитью делаю несколько туров посередине и закрепляю ее. Если у вас лента, как и у меня, жесткая и при этом края банта заломались и стали плоскими, придаем им объем, разминая ленту по краю пальцами. Благодаря таким манипуляциям лента в этих местах становится мягкой и бант становится более объемным. Откладываем в сторону основу нашего бантика и приступаем ко второй его части. Для этого я беру репсовую ленту с блестящим принтом 2,5 см шириной и отрезаю два отрезка по 8 см и 4 отрезка по 15 см. Вы часто спрашиваете, где я покупаю материалы для рукоделия. И сегодня я поделюсь с вами такой информацией. Совсем недавно я закупалась в интернет-магазине товаров для рукоделия Маришкин сундучок. И ленты, которые я сегодня использую, и многие другие купила именно там. Выбор лент огромный. Есть и однотонные, и с принтом, и в горошек, репсовые, атласные, органза, фатин. Есть и двусторонняя замша, и блестящий кожзам. Для декора в магазине можно купить бабочки, как двухслойные, трехслойные шифоновые, так и с пайетками, а также интересные чехлы-шейкеры для заколочек клик-клак. Очень люблю использовать в своих работах ювелирные серединки. Они, кстати, тоже есть в магазине, и выбор более чем достаточен. Мало того, я купила в этот раз еще и ювелирные подвески. Жемчужные бусины 8 мм, разноцветные бусины 6 мм, а также граненые красные бусины. Мои маленькие клиентки любят изделия с пластиковыми кабошонами, на которых изображены милые девочки, поэтому и купила я их в разных вариантах. Косы также взяла в разных цветах, так как весной и летом изделия из них мега популярны. Для меня важно, чтобы в магазине был богатый ассортимент, чтобы все можно было купить в одном месте. И фурнитуру, такую как резиночки и заколочки, и упаковочные материалы, пакетики, коробочки. Поэтому магазин Маришкин сундучок могу смело вам посоветовать. Ссылочку на магазин оставлю в описании под этим видео. А сейчас продолжим делать бантики.